теперь, дорогие друзья, посмотрим само здание у Океанариума. Вот акулу подремонтируют, подкрасят. Она, кстати, имеет, большая такая акула, такие размеры. Ужас. Ну, деда Коля у нас тоже был бесстрашный. Все билеты покупаются там, в океанариуме. Посмотрим крабика там большого.
Кстати говоря, дорогие друзья, на фото в интернете только лицевая сторона, обычная океанариума. Так вот, здесь мы взглянем и на тыльную сторону океанариума. Как это все выглядит. Красавец, мост русский.
Золотая рыбка.
Мы, дорогие друзья, пройдем на эту сторону, спустимся к берегу моря. Вот оно, друзья, Японское море, залив Петра Великого. Впереди остров Скорплёво, на нем маяк.